План реформ на ближайшие 10 лет сегодня представили на 10-м съезде Федерации работодателей Украины. Стратегический документ составили украинские работодатели, профсоюзы, ведущие европейские политики и эксперты. Ольга Рыцарь расскажет подробнее. Несколько сотен делегатов прибыли на десятый съезд Федерации работодателей Украины. Весной совместными усилиями с международными и европейскими экспертами они разработали программу реформ, которая позволила бы уберечь Украину от банкротства. Сегодня ее презентуют. Сам глава Федерации Дмитрий Фирташ планировал лично озвучить стратегию модернизации страны, но свой приезд должен был перенести. Жаль, что господин Фирташ не может лично здесь присутствовать. Я думал, что мы сможем вместе обсудить стратегию, но я убежден, что он будет поддерживать эту программу. Международные эксперты создали Агентство модернизации Украины и подготовили рекомендации в семи секторах ⁇ здравоохранение, Конституция и право, борьба с коррупцией и, главное, финансы и налоги. Именно из-за налогов и нестабильности за последние два года иностранные инвестиции в Украине сократились на 12,5 миллиардов долларов. За последние годы в налоговый кодекс было внесено столько изменений, что никто уже ничего не понимает. Я считаю, нужно ввести мораторий, чтобы три года в налоговой системе ничего не менялось. Тогда можно будет инвестировать в вашу страну. Эксперты предлагают снижение налоговой нагрузки на бизнес, но в проекте новой реформы ничего подобного не нашли. Это податковая политика, реформа, которую готовил уряд, это не то, что... Нема просто зростання, нема просто майбутнього, ні квартальна звітність, а щомісяця. місяця, авансові платежі щомісяця, ніякої відповідальності, ніякого спрощення адміністрування, за малый бізнес я не говорю, його там нема. Учасники съезда уверены, если уже сейчас начать внедрять стратегию, в конечном итоге можно привлечь 300 миллиардов долларов инвестиций, но для этого нужна поддержка власти. В Польше такие программы были реализованы, в Словакии, в других странах ЕС. Считаю, возможно, они и в Украине, если применить лучшую практику внедрения. Очень важно поддерживать социальный диалог, и он должен быть открытым. В этом основа Европейского Союза. 18-19 миллионов активного населения. Это практически триллион ВВП, который Украина может достичь. И позволит ей занять место, подобающее ей, В економіці Європи уже сьогодні федерація роботодателів України підписала міморандум з федерації про України. Ми підписали і сьогодні. Про це було оголошено з'їзду договор про співпрацю з бізнес Європи. Це найбільша бізнес-асоціація в Європі, яка е, об'єднує багато бізнес асоціацій з всіх країн Європейського Союзу. І ми е, маємо попередні домовленості згідно цієї угоди презентувати на початку наступного року цей план дій в наступному році. Вважаємо, еще динамика падения, поминается на экономическое зростання. Эксперты уверены, этот план уникальный и единственный, где есть четкие рекомендации, как преодолеть бедность и остановить отток специалистов из Украины. Ведь сегодня, по данным соцопросов, 80% украинцев живет за чертой бедности, а 8 миллионов человек планируют эмигрировать. Ольга рыцарь Александр Данилов, подробности телеканал Интер.